Шо? Опять? Здравствуйте, уважаемые виноградари! С вами снова канал «Как-то так». Сегодня я проведу лекцию о пользе винограда. Расскажу вам, какой виноград полезней, белый или темный, чтобы вы никогда не болели и были всегда здоровы. Значит, виноград – это один из самых древних фруктов. Его выращивают более 8000 лет. Первые виноградные лозы были культивированы в регионах, которые сейчас находятся на территории Грузии, Армении и Турции. Существует более 8000 сортов винограда. Они отличаются по цвету, размеру ягод и условиям выращивания. Зеленый виноград на самом деле это незрелый вид красного винограда, у которого подавлен пигмент антоциан. Он менее сладкий, чем темный, но зато имеет освежающий вкус. Красный же виноград считается более полезным, чем белый, из-за более высокого содержания антиоксидантов, особенно ресвератрола и флавоноидов. Эти вещества помогают замедлить старение и защитить клетки от повреждений. Также они укрепляют сердечно-сосудистую систему, снижают риск воспаления, а также некоторых видов рака. Кроме того, в красном винограде больше полифенолов, которые положительно влияют на обмен веществ и уровень сахара в крови. Белый виноград тоже полезен, но содержит меньше антиоксидантов, зато в нем чуть меньше сахара, что может быть плюсом для людей, следящим за уровнем глюкозы. Если выбирать с точки зрения пользы для здоровья, то красный или темный виноград – это лучший вариант. Так что если у вас мало места для посадки винограда, и вы выбираете между белыми сортами и темными, то делайте предпочтение, отдавайте темным сортам и будьте здоровы. Все, с вами был канал «Как-то так». Ну ты это... Спасибо. А, Ты заходи, если что.